С годом тигра провожаем год белого бычка. Пусть говорят, что нет конца у сказки про белого докучного бычка. Но он, похоже, навострил салазки, чтоб хвостиком нам помахать. Пока весь хлам проблем большой мешок забросит и поскорей на свалку увезет, чтоб с легким сердцем ждать нам тигра в гости и с радостью встречать чудесный год, год силы и уверенности полной. Фантазией и творчеством богат, на вид он грозный, а душою добрый. Всегда друзьям прийти на помощь рад. Тигренок тянет лапку голубую, а там подарки. Кто что загадал, поможет воплотить мечту любую в прекрасные и добрые дела.